Кому вы дали? Кому вы дали? Ты боишься, что он купил красивую взял, машину,

вы уже сказали, рознич, а вот вы послушайте людям, меня, а я людям вам скажу, внимание, за что и вам в сколько лет, минутку, вам 50 сколько лет, 50 вам сколько сто... лет, вам сколько лет, а мне 17 а мне а а а а а а а 50, я вважаю, что это мои гроши так потому что я сплачу и я значит, а мне 57 лет, Оля маргинала снимай значит, я еще 50 роки, деточка, ты слушать умеешь, я тебя выслушала, я твои листовки прочитала, я прочитала ваши вашей листовке. Основа, мол, так я вам сказали. хочу сказать... Вы хотите сказать, что у нас нет никаких проблем? У нас дороги шикарные, да? У нас дороги шикарные. Дороги а шикарные. у нас а дороги шикарные, дороги. Шикарные. шикарные. Шикарные дороги. Шикарные дороги. И я считаю, что мэр города Житомира, Житомир, который я люблю, который построили мы своими руками, понимаете? И наш мэр должен ездить на красивой машине. Я вам говорю, я бы дала миллион, а, если бы а могла. Да, да. Машина, да Свої гроші дайте. Свої дають, а бажаю, я свої. Я не бабуся, не має грошей купити. Ліки немає грошей. Це Ви винавати. Значить, ви винавате, ви лічно, що ваша бабуся не має ліки купити.